Вот такой у нас вентилятор, вот такой вот мини-инструкция. Вентилятор брызгалка с дрожжи. Сзади еще есть такая мини-инструкция, как пользоваться. На самом вентиляторе на верхушке у нас есть гонщик. Еще есть такая крутилка, чтобы вентилятор дул, чтобы он работал. Еще такой рычажок, чтобы здесь вода была, брызгала. И здесь еще есть такие конфетки дрожжей в виде косточек. Мы сейчас уберем их и потом зальем воду. Вот такой вот у нас вентилятор. Вот еще такая вот мини-инструкция. Вентилятор брызгалка с дрожжей. Вот сзади сама такая инструкция. Вот как он выглядит. Это вентилятор собачий патруль. Вот как выглядит. На верхушке ее собака-гонщик, такой полицейский. Здесь еще есть крутилка, чтобы вентилятор работал. И еще такой рычажок, чтобы вода брызгала оттуда. Еще есть такие дрожжи в виде косточек. Мы сейчас уберем это конфетки. И после этого нальем туда воду и покажем, как все работает. Так, вот. Вот так. Сейчас заживут еще. Здесь много дрожжей. Здесь это дрожжи здесь в пакетиках. Вот такой вот дрожжи. Вот такие вот дрожжи в виде косточек. Так, сейчас мы наливаем воду. Вот. Так, сейчас закрутим. И вот так. Итак, сейчас мы начнем. Крутим. И брызгаем. Вот. Освежает. Вот. И с вентилятора. Вот так. Сейчас начнем брызгать. С вентилятором. Вот такой вот вентилятор у нас. Брызгалка. Да. Всем пока. С вами был Даник.